Всем здравствуйте. Ну что, выдали очередной нам холодильничек, вернее шкафчик. То, что было раньше называлось холодильником. Вот так он прекрасно выглядит. Проверили. Тишина гробовая, лампочка только горит. Тут что-то нажимается, жмется. Вот. 500 рублей. Конечно, это может быть дорого за него. Здесь уже вот так вот все происходит. То есть уже вот тут все, спина срезана. Трубка сербская хорошая стоит. Клапан, скорее всего, убран, да. Вот. Клапан стоит, шредер. Ну, будем его на металлолом отправлять, снимем какие-то детальки. Лампочка, самая главная лампочка, конечно. Самое дорогое у нас в Ярославле — это лампочка.